Друзі, Доброго дня, дякую, що завітали сьогодні до нашої зали. Сьогодні у нас брифінг представників новоствореної громадської організації «Центр підтримки армії Андрій Кережиля. І саме з приводу від, відкриття сьогодні і... Сьогодні цьому тема наша. Будь ласка, я надаю слово Андрію Васильовичу, який е, детальніше розкаже про суть сьогоднішньої зустрічі. Здравствуйте, всем мы сегодня собрались объявить этого создания центра поддержки армии. Это тяжелое время для Украины, для всей нашей страны. Я как и многие граждане, которые уже принимают активное участие. Хочу точно тоже внести лично свой вклад в помощь нашей родине. мы решили создать центр поддержки армии. Я уже неоднократно занимался сбором помощи для армии, но в это время, я думаю, что будет и не лишним, и наоборот необходимо заниматься этой работой более регулярно и более масштабно. Я искренне считаю, что наверное, каждый патриот Украины, Чернигова, должен помогать силам АТО. Помогать кто чем может. Без этого сейчас просто, наверное, справиться в нашей стране будет очень сложно, либо очень неопределенный период. Это затянется все. Задача нашего центра это помощь украинским воинам, которые принимают в зонах АТО, семьям, которые чьи солдаты воюют и принимают участие в боевых действиях в зоне АТО. Мы планируем сбор продуктов, вещей, необходимых для солдат метод работы центра будет производиться примерно таким способом. Будут собираться продукты возле магазинов, будут собираться необходимые все вещи для солдат, сбор денежных средств для закупки защитных средств, каски, бронежилеты, разгрузочные жилеты, ну и другие средства, которые очень необходимы нашей армии. Также мы планируем сбор проводить во дворах. Для этого в жилые массивы будут заезжать специальная машина, и люди могут непосредственно возле дома сдать вещи, которые нуждаются наши солдаты. Также мы планируем, что наши волонтеры будут посвящать семьи, чьи сыны воюют в зоне АТО. Будем помогать семьям погибших солдат. Косяк нашей команды – это двое офицеров запасов, полковник Игорь Владимирович и Сергей Витальевич – они, как никто другой, наверное, знают нужды армии. И они уже занимаются сбором тех средств, вещ, вещей, которые непосредственно нужны солдатам. Они же будут и заниматься отправкой, доставкой э, груза, который будет собран непосредственно в зону АТО. Э, секретарь, наш секретарь Ольга э, непосредственно будет корректировать э, сбор средств. Также нас может подсказать по телефону всем желающим, кто хочет помочь. В чем нуждается именно армия в первую очередь, ответить на любые вопросы, если можно связаться будет. этом. Вот. Я думаю, что и помогали, и будут помогать мои коллеги-спортсмены. Тоже будем подключать и спортсменов непосредственно к этой акции, к этой помощи. Вот. Еще хочу попросить, уже у нас есть многие звонки от волонтеров, но лишние люди, которые будут помогать нашей организации, всегда пригодятся, поэтому будем всегда рады. Что еще? Все, все действия центра абсолютно открыты, никакой тайны, никакой закрытой информации. Каждый желающий может все узнать либо из СМИ, либо лично. Я думаю, что все, кто занимается, наши друзья, это все наши единомышленники, которые занимаются сбором средств, денег для помощи солдатам. И не знаю, что мне кажется, что я даже не то, что кажется, я уверен, те люди, которые помогут силам АТО, они смогут потом со временем гордиться и считать себя и патриотами, и просто, наверное, хорошими людьми. Лишняя помощь она никогда не помешает. А даже, наверное, небольшая помощь может спасти жизнь солдата. Поэтому я призываю всех черниговцев помогать силам АТО. Это общая помощь и наша помощь это будет наша победа. Спасибо, я думаю, если либо вопросы, либо... Спасибо, Андрей. Хочу передать слово дальше Игорю Шпаку. О, пожалуйста. Доброго дня, шановные мешканцы Чернигова, Черниговской области, шановные присутни. Наше головне призначення це щоб наші військовослужбовці, які виконують бойову задачу в зоні проведення антитерористичної операції, були впевнені, що ми поряд і їх тил надійний. Для цього їм потрібна моральна підтримка, телефонний дзвінок. З дому, індивідуальна посилка, я впевнений, буде підтримувати їх бойовий дух. Матеріальна допомога теж важливо. Загальні напрямки вони не один раз вже визначалися, тому я б хотів акцентувати увагу на деяких. Залишаються актуальним продукти харчування, тривалого зберігання, форма одягу і білизна, зимова, засоби захисту від дощу, від будь-опадів, засоби спостереження та індивідуального захисту. Ми впевнені, що всі наші зусилля найближчим часом приведуть до перемоги. Дякую. Дякую, паніка. Будь ласка, слово Сергію Віталійовичу Бондару. Дякую. Шановні земляки, мабуть, символічно, що робота нашого центру розпочалася із нашого українського шматка сала, який передали двоє пенсіонерів, що проживають по проспекту Миру 21, які на своїй пенсії виділили кошти, купили шмат сала на привозальному ринку і передали для наших бійців. І це дуже символічно, мабуть. Тому я думаю, що кожен з нас, хто знаходиться сьогодні тут, а не на сході, повинен сам собі відповісти на таке питання. Не тільки собі, а своїм близьким і родичам і своїм дітям пояснити, що він зробив для перемоги української армії і чи все він зробив. І я впевнений, що перемога нашої армії може бути тільки за однією умовою, що ми всі по яким причинам залишилися тут сьогодні, а не там, зробили все для того, щоб наша армія перемогла і щоб держава Україна утворилася і в своїх межах, в своїх кордонах, яких вона була. Тому будемо всім вдячні за допомогу. По будь-яким питанням допомога і не тільки військовим, а й сім'ям тих, які залишилися тут, а проживати на території нашої області. Дякую за допомогу. І слово Ольги Нам мене вимикаються питання фінансів і питання діловодства. Я буду зв'язувати непосередньо... клиентами ну, с людьми, которые желают нам помочь и всю пом все, что мы сможем им проконсультировать их, куда, где забрать их помощь, это все будет замыкаться на мне. Вот мы готовы помочь каждому, кто хочет помочь нам. В принципе, все. то есть вы связаться можно с Пані Ольгою для будь-яких уточнень. А зараз я дякую вам за увагу. Переходимо до неформального спілкування. І нада, е, якщо якщо вас окремо якісь питання виникатимуть, то звертайтеся вже безпосередньо пізніше. Дякую. Я хотів би додати адресу нашого центру вулиця Мстиславська, 25. І телефон наш 93 43 64, Контактний телефон.